Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal v HKO Moravský kras, nebo na správě HKO Moravský kras. Dobro pozdravovat v zdání administrace zapovědníka Moravský kras. To je, my v karstové zóně nachodíme, je to cíl ochrany přírody zde. A představil vám kolegy, doprovázet vás bude celý den můj zástupce, kolega Antonín Tůma. Весь день с нами будет проводить заместитель директора администрации инженер Антонин Тума, který má na starosti speleologii a hlavně také stráž přírody. Он отвечает за жизнь под землей, то есть спелеологию, и именно руководит этой группой инспекторов, волонтеров, рейнджеров. Druhý kolega, který se s vámi bude pohybovat po Moravském krasu, je Antonín Krása, náš zoolog. Je to Antonín Krása, místní, nebo v administraci on pracuje jako zoolog. A u něho je velmi krásná jméno. Krása, je to krásota. A moje jméno je Dominik Franz. Dlouhá léta jsem zde pracoval jako lesník, měl jsem na starosti rezervace a poslední krátkou dobu jsem tady ve funkci vedoucího. Pan Franz сейчас работает директором администрации заповедника, а раньше он занимался лесным хозяйством на территории заповедника, и он тоже от своего имени вас здесь приветствует. Tak, pustíme se do prezentace. Начнём. Tohle je Česká republika a zde jsou vidět naše čtyři národní parky. My vidíme kartu České republiky, zde jsou čtyři národní parky. Chci říct, že my posetili Krkonošský národní park, to zde. A potom jsou zde zobrazeny chráněné krajinné oblasti. I potom zeleným cvětem obaznačeny zapovědníky. HKO Moravský kras patří k nejmenším, má 96 km čtverečních přibližně. Zdešní zapovědník odnosí se k těm, které jsou bolí malinké, to je zde 96, Pavel, cifry, 96 kvadratných kilometrů. Chráněná krajinná oblast Moravský kras je nejvýznamnější krasovou oblastí v České republice, přestože jsme tak malí. Несмотря на маленькую территорию, но значение здешнего карста, то есть это самый ценный карст на территории Чешской Республики. Žádný větší nemáme. Nicméně třeba v porovnání s krasem ve Slovinsku jsme skutečně mrňaví. Да. Ну, мы учитываем то и имеем это как бы на памяти, что наша карстовая зона очень маленькая по сравнению с другими карстовыми областями Европы, конкретно, допустим, с карстовой зоной, которая в Словении. Máme zde jediný podzimní chráněný mokřad podle Ramsarské úmluvy a to je v podstatě mokřad, který je zahrnuje nejdelší naší jeskyní nebo jeskyní systém, který má 50 km chodeb a jmenuje se amatérská jeskyně. То есть в состав этого заповедника входит такая исключительная вещь, ценная, которой является подземная река и болото, которое в пещере под землей. И пещеры, которые в общей длине составляют 50 километров. Pokud se někdo chce během prezentace na cokoliv zeptat, klidně do prezentace vstupujte, ptejte se nejlépe hned. Хорошо, вопросы желательны, то есть они их ждут, можете их задавать. Сейчас время, можете задать вопрос? Сейчас в этот момент есть вопрос? Есть. Елена, Николай. Да. Как много и какие летучие мыши в этих карстовых пещерах летают? И более ценные виды животных, которые в карстовых пещерах обитают. То есть это летучие мыши или земноводные, типа протеи, сирены?
какие охраняемые животные есть в Кавказских пещерах? Дотаз се тика... Фауны. Нейном теди, если нейном предметом охраны сау нетопири, ты сау нам ясни из тех образку, але если еще няк jaká jiná fauna? Na vodní faunu se ptal. Třeba. Možná odpoví radši kolega zoolog. V našem krasu tak, náš kras je moc malý a chladný, takže tu nejsou žádní, nebo hodně málo specialistů v jeskyních, kromě těch netopír. Mm-hmm. То есть наши карстовые пещеры настолько маленькие, что самым главным предметом охраны так это летучая мышь. Не только то, что маленькие эти пещеры, или это система пещер, но еще и очень холодные. То есть остальных животных очень мало. Але, сау ту дробени живочихове, хвостоскоци, хвосточи, многоножки, но такие маленькие животные. Здесь находится, но немного, но так, а, также храним, доминантне сау точи нетопирши, а тех малих, а треба на воду вазаних, прямо в храмсаху, в пунквене, але маме ту рыбу в храмку. Oni se bavili ale o jeskyni. Tak, v jeskyni, dobře. Jestli v jeskyni, tak. V pešerách очень мало. То есть доминантной целью охраны является летучая мышь. А ještě možná důležitá věc. Ta punkva v tom podzemním systému teče většinou ve štěrku, že tam třeba povrch nějaký jezera nebo ten volný tok řeky je vlastně plošně hodně omezený. Угу. То есть это подземная река, там много тоже гравия, и вот чтобы вода могла как-то спокойно протекать, таких мест очень мало, так что... Быстрее, да. Это рыхлая вода. Нет, но... Do you speak English? Yes. Ta voda je schovaná, ta voda není ani v jeskyni, ta voda není na povrchu moc, ale je vnitř. Да, то есть внутренние... Вот саламандры, да. Ну, саламандры, своя цифра. Млоци живут на поврху в лесе, але... Протеи, протеи есть? Ne, tolko na Balkáně, tolko v Kosmáně, to je salamandr здесь живет, ну он, он не под землей, да, он в лесу, он на поверхности. Byl zde v minulosti vysadit tady toho proteuse do moravského krasu, ale tím, že je tady chladno, tak uhynul. Dovezli ho ze Slovinska, ale nedařilo se mu tady. Попробовали из Словении привезти этого протея, но не удалось его... Да. Здесь очень холодно. В пещерах на глинах, там на наших пещерах глины, на глинах живет 7 видов белых червей. Да, это наибольший животный... Dominanty. Je to dominantní životy, tak. Pavouci, tak, ale pavouci jsou spiders. Ty nejsou typický jeskyní živočich, on se ptal na typický jeskyní živočichy. Tak, děkuji za vopros. Tak, a velká část území CHKO Moravský kras je zároveň evropsky významnou lokalitou Natura 2000. Не вся территория, но ее большая часть входит в систему Natura 2000. Так. Mluvili jsme o amatérské jeskyni, takže tohle je obrázek amatérské jeskyně. To je ta nejdelší naše jeskyně nebo jeskyní systém, má 50 kilometrů. Да, это скорее лучше называть не пещерой, а системой пещер, которая имеет, мы уже об этом говорили, в длину 50 километров. Это первая фотография оттуда. А тудле стоит пропаст Мацоха. Вы днеска будете тади доле, а это součасти прогледковой трассы пункевних ескини. А кто-нибудь мне поможет с этим словом пропаст? Воронка, карстовая воронка называется. Ага, карстовая воронка, которая имеет на глубину 138 метров.
A tady tohle jezírko má ještě dalších 50 metrů hloubky. И вот это озеро, маленькое вот это озеро имеет глубину 50 метров. Целая тарита. Полметра максимум, карстовые воронки, полметра. Полметра? Такие, да-да-да. Ага. Кружки. Tohle je v podstatě zřícený jeskynní dom, propadl se mu strop, tady je vidět suť a říčka Punkva, když je vyšší stav vody, tak protéká z tohoto jezírka do toho dolního. Byla pещера, но ее потолок провалился, да, из этого возникла эта воронка. И здесь часть этой подземной реки. И когда много воды, много осадков, то она отсюда сюда, да, да. перетекает сюда. Když je málo vody, jako na tomto obrázku, tak se cedí jenom přes ty kameny. И когда мало воды, то есть как на этой фотографии, то вода только перецеживается в это место. Карта этой пещерной системы там на стене. А небо. Да. Вон здесь мацука, здесь воронка. Воронка. Воронка там. И вы немножко увидите. Další velký jeskynní systém v Moravském krasu je jeskynní systém Rudické propadání, Bičí skála. Sledující teritoria, oni ne совсем рядом с собой, рядом друг с другом. То, что называется Рудицкое пропадание, это опять пропасть. Ne, to není propast, je jeskyň. A. Jenom pещера. Пещера. Извиняюсь, пещера. Má v současné době kolem 19 kilometrů chodeb. Да, и в настоящее время там 19 километров возможных проходов. Tady tento obrázek demonstruje, jak rychle roste v jeskyni krápník. Tento žebřík byl do jeskyni umístěn zhruba, to je dřevěný žebřík, zhruba před 100 lety. Это деревянная лестница, она помещена в эту пещеру 100 лет тому назад, так что вы видите, как природа работает. Tato fotka je ale asi 30 let stará, takže v současnosti ten žebřík je ještě výrazně zarostlejší do sintru. Ну, фотография сама сделана 30 лет тому назад, так что и сейчас было бы еще, если бы мы сегодня это видели, конечно, мы наблюдали бы изменения. То, как рихле ростут крапники, а здание на ней нема влив господарения, на поверху было предметом скоумания. Мы долгое время занимаемся влиянием сельского хозяйства на поверхности, на состояние или охрану природы в пещерах. Zjistilo se, že třeba průsaky pesticidů na růst krápníků nemají vliv, naopak má vliv průsak vody, jestli voda vůbec vtéká do podzemí nebo ne. To je to nejzásadnější. И оказывается, что пестициды, которые употребляют в сельском хозяйстве, не имеют влияния на рychlost růstu. Na rychlost. Сталагнит. Хорошо. То есть эти пестициды не имеют влияния на скорость этого роста этих образований. На скорость роста понятно, а состав на служение. Да. Конечно, на состав, да. Но то, что оказывает влияние, так это вода, которая попадает в эти пещеры. Jsou krápníky, které rostou rychle, jako například tento, protože tam teče hodně vody. Jsou krápníky, které nerostou vůbec, pak začnou růst znova a jsou krápníky, které se začínají i rozpouštět. To jest obrazování, které rostou bystro, jak zde, je to iza dostatka vody. Je obrazování, které nerostou vůbec, a je tě, které na samém děle medleně, no propadají. Některé část roku rostou, část roku se rozpouští. Závislost s hospodařením na povrchu nebyla prokázána.
Есть такие, которые часть года растут, часть года уменьшаются. Но вот эта зависимость сельским между связь между сельским хозяйством на поверхности и ростом этих образований, она не подтвердилась. Teďka velice stručně projdeme lesy. V severní části, V severní části máme zejména, nebo jsou pro severní část charakteristické hluboké krasové žleby se suťovými lesy. Да, каньоны, и там какой-то определенный, своеобразный в этих каньонах и своеобразная форма леса. Часть этих лесов są długodobie ponechané bez zásahu człowieka. И часть из этих лесов уже долговременно, долгосрочно оставлены без воздействия человека. Prostřední část jsou charakteristické bukové lesy. Prostřední část krasu, jako chráněné krajinné oblasti. V střední části zapovědníka nachodíce v основном bukové lesa. Ještě jim to řekneš potom v terénu. A v jižní části krasu jsou to dubohabrové lesy. I v jižní části zapovědníka Петру, дуб, это мы понимаем, а... Дубограбовый. Дубограбовый, так? Да, вы видите это по-английски, так что переведите. Тито леси, але... Тито леси взникали в пажезовой вимладности, не есть генеративного původу. Это видеть на том, как са загнуты эти стромы. Takže nebyly vysazený. Nebyly vysazený. Vyrostly z pařezu. To je, jich nikto neposadil, no oni vyrostly na osnově ostavších se pěně, da? Pěň. Tak. Protože tyto lesy se nachází v blízkosti města Brna a to v minulosti spotřebovávalo obrovské množství dřeva na palivo. Потому что это южная часть, это уже окраина большой агломерации Брно. Это наш второй самый большой город. И в прошлом просто город сам как таковой рубил по-большому эти деревья, потому что они использовались как отопление. Так, тадь є мапа. Chráněné krajinné oblasti. Karta zapovědníka. Vidíte, že to je protáhlá část, široká asi 6 km, dlouhá asi 30 km. To je v širinu 6 km, v dlinu 30 km. Jsme druhou nejstarší chráněnou krajinou oblasti. Vyhlášení jsme byli v roce 1956. Zapovědník osnovan v 1956 году, jak po očeredi второй zapovědník na teritorii Čechy. Ale správa chráněné krajinné oblasti byla zřízena až v roce 1977. Ну, там было какое-то время без администрации, то есть был установлен заповедник, но как таковой администрации не имел. А než došlo ke změně zákona o ochraně přírody v roce 1992, tak jsme neměli žádnou rozhodovací pravomoc. И на этом промежутке до 92 года, хотя и администрация существовала, но она не имела никаких полномочий. Мы были только методическим працовищем. То есть они занимались только методикой по охране природы. Финансовали мы ze státního rozpočtu. Финансовая поддержка идет в основном из госбюджета. Pro zásahy v terénu nebo pro management dostáváme peníze také ze státního rozpočtu a potom z evropských fondů. Jak tohle překládá? No, management, myslím si, jako to konzervační. Taková péče o krajinu, nebo jak to říct? То есть уход, да, как за заповедником, происходит тоже из средств из госбюджета и европейских фондов, европейских дотаций. С европейских фондов мы платим и некоторые проекты, на которые заместнаваем и некоторые работники. С тем мы уже сеткали.
Takže to zopakuju. I my už se tím stalkivali, že z těch evropských dotací используje se ty děňky tože na konkrétních robotníkov. To jest nanímají se lidi na vrémě toho projektu. Tak to vypadá organizační struktura. My spadáme pod ministerstvo životního prostředí, ale národní parky jsou úplně zvlášť. Заповедники. Ну, вы видите перед собой структуру. На самом верху Министерство охраны природы. Совершенно отдельно находятся национальные парки, народные парки. Toto je naše ředitelství v Praze. Toto je regionální pracoviště, které v podstatě kopíruje rozdělení krajů. A my jsme součástí tohoto regionálního pracoviště. Vedle nás je třeba i chráněná krajinná oblast Pálava a pak jsou další oddělení. Павел, то есть существует какая-то агентура, да? Вот эта агентура, которая должна быть основана уже в Молдове. Агентство. Это агентство имеет свои администрации во всех областях Чехии. У нас сейчас 11 областей, включая столицу, город Прага. То есть в каждой этой области, в этом административном центре существует администрация. И под эту администрацию, которая для вас в Брно. Ано. Ага. То есть Брно, это на уровне здесь. И здесь местный заповедник, но есть еще другой заповедник, который южнее от Брно. И еще какие-то отделения, которые общие для этой областной как бы структуры. Tady vidíte personální obsazení naší správy chráněné krajinné oblasti. Это персональная схема. Vedoucí, zástupce vedoucího. То есть это вы, да, директор и вы его заместитель. Хорошо. Pak máme lesníka, který se stará o lesy a rezervace. Potom člověk, který отвечает за лес и ty rezervace jsou místa nějaký mimořádný ještě ochrany, jo? Jo, jo. On odpovídá za les i malinký zapovědník. I malinký zapovědník, který na teritorii zapovědníka. Potom máme kolegyni, která se stará o výstavbu a územní plánování. Potom jeden člověk zajímá se tolika строительством. Коллеги. И изготовлением какого-то плана территории, то есть он планирует, что будет строиться на этой территории. Pak máme kolegyni, která se stará o zemědělství a vodní hospodářství. Есть коллега, это женщина, которая строительством тоже занимается женщина. Следующая женщина, следующий коллега занимается сельским хозяйством и vodohospodářstvo. Pak máme kolegu botanika, který má na starosti také Naturu 2000. Kolega botanik, který ještě odpovídá za Naturu 2000. Pak máme kolegu zoologa, který má navíc ještě k tomu pozemkovou agendu. A myslivost třeba. Co to je pozemková agenda? Výkupy pozemku, pronájmy pozemku, věcí. Nemovitost, nedvížimost. To je kolega Krása odpovídá za faunu, v to že vrémě odpovídá za ochotu na teritorii zapovědníka i odpovídá za vše akty, které касаются nedvížimosti, to je arenda, prodáža, pokupka nedvížimosti. Na projekt právě placený z evropských peněz máme teďka kolegyni, která mapuje vodní toky. Cílem tohoto projektu je zvážit, které toky by se měly revitalizovat a které ne. Следующий человек, который работает, коллега, женщина, которая работает только в проекте, то есть на определенное время, она занимается как раз мониторингом водных всего бассейнов, прудов, речек, всего. И составляет план тех мест, которые
годятся или для которых хорошо было бы искать средства для ревитализации. Она не працює jenom na území chráněné krajinné oblasti, ale spolu s další kolegyní má na starosti celý Jihomoravský kraj. Она работает не только для заповедника, но на самом деле вот этот мониторинг они проводят на территории всей области, которая входит под Брно. Prosím. Já jenom zmínil to předkupní právo, to je důležité asi vědět, že agentura má předkupní právo v jistých oblastech, kde jsou zájmy ochrany přírody. Pozemky v rezervacích a některých další asi no, víceméně v rezervacích. To je zákon говорит о том, что заповедник имеет вот как это сказать по-русски, ну, особое право. То есть если что-то продается, то первое предложение идет за нами. За... Какое? Приоритетное. Ну, да, приоритетное за право. Для приоритетное право. Дякую. А от 1. července будеме мít колегу, který bude zoologa, který bude mít na starosti mapování invazních druhů. Живочих, když je то зоолог, так что ясно. Да, да, да. И с 1 июля будет работать зоолог, который будет как раз проводить мониторинг этих инвазивных видов животных. На целом území Моравского края, але. И опять, не только на территории заповедника, но на территории всей области. Один человек, одна ставка на такую огромную территорию. Jo? Jeden člověk na tak velké území. Jo, ale samozřejmě není to tak, že jeden zmapuje úplně všechno. Jsou to různý přístupy zhromažďování dat jako podklad pro nějaké další akce. То есть мы не можем это с другой стороны себе представить так, что он будет ходить, ездить по всей области, он будет собирать данные, будет уделять внимание каким-то конкретным, более так, большое количество внимания каким-то выбранным точкам. Teďka bych představil hlavní činnosti správy chráněné krajinné oblasti. Основные направления в деятельности заповедника. V první řadě je to státní správa, jsme úřad. Pavle? Můžu pokračovat dál, třeba to z toho vyplyne. Vydáváme samostatná rozhodnutí, výjimky z zákona o ochraně přírody a krajiny, povolení a souhlasy. To je zapovědník sám dělat jakýto pravové akty, da? Pozvoláje jakéto isključení из закона по охране природы, выдает какие-то научные или ну, какие-то постановления специалистов, если обсуждается какая-то ситуация. Поволюем, třeba výzkum jeskyni, toto je vstup do jeskyně, kde bádají jeskyňáři. На территории заповедника все еще исследуются эти отдельные пещеры, но чтобы могли те люди, которые интересуются пещерами, свою какую-то деятельность проводить, то им нужно разрешение заповедника, то есть дают вот такое разрешение. Без нашего позволения не можно тяжить неростные суровины, то есть již опущенный, либо укончена тяжба вапенце в Моравском красу. И, конечно, в какие-то прошлые времена давно уже началась добыча этого камня, да? Поэтому сейчас это уже состояние там, где уже не добывают камень. Ну, раньше, когда еще проходило, то тоже это было регулировано со стороны заповедника. Тех бимек а поволение целая рада. Například třeba dáváme výjimky k používání hnojiv v některých částech chráněné krajinné oblasti. Na территории заповедника, если кто-то хочет употребить удобрения или пестициды, то он должен просить у администрации разрешение. My dáváme i závazná stanoviska pro rozhodování jejich úřadů. Když chce úřad, který má na starosti lesy, schválit lesní hospodářský plán, potřebuje naše souhlasné závazné stanovisko, jinak nemůže ten souhlas vydat.
Вот эта организация, которая занимается лесами, она делает этот план ухода и должна его согласовывать с администрацией заповедника. Ty závazná stanoviska dáváme třeba i pro výstavbu v území. Na teritorii zapovědníka vše postrojky, které realizujúce, должны иметь соглашение администрации заповедника. Pak vydáváme odborná stanoviska, co jsou něco jako odborné názory pro ostatní úřady, něco jako posudek takový. Павел. Какой-то научный анализ, да, для потребностей других государственных контор. A připravujeme, teda vyhlašujeme přírodní rezervace a přírodní památky, národní přírodní rezervace a národní přírodní památky vyhlašuje Ministerstvo životního prostředí, ale my připravujeme podklady pro to. I jak vy poněli, to stupeň ochrany, ona не однообразна, не одна на территории заповедника. То есть вот эти места повышенной охраны или могут это решить прямо здесь в администрации, или же есть какие-то исключения, когда это разрешает или решение принимает министерство, ну администрация к этому готовит материалы. Можно сказать, что называется, например, национальный памятник природы, Я думаю, что у вас это написано, я не знаю, в каком из материалов вы к этому сможете вернуться. А, вот там, где эта карта, да, тут написано «Национальный заповедник», «Национальный памятник природы», «Памятное дерево». Так что у вас здесь это указано. Хорошо? Можете уточнить. I ty památné stromy vyhlašujeme teda my. Да, памятное дерево, как я сейчас говорила. Dále se... Pani Drutas. Вопрос есть сейчас? В это время? На данный момент. Есть ли выгоды для местного населения и есть ли конфликты местного населения с национальным парком? С заповедником. Если máte конфликты с местными обитателями, как ten vztah vypadá? S místními obyvateli konflikty máme, k tomu se dostaneme, protože jsme v blízkosti Brna. Zde jsou velmi drahé pozemky určené k výstavbě a my velmi výrazným způsobem vstupujeme do toho, kde se bude moc stavit a kde se nebude moc stavit. Takže v tom je obrovské množství peněz. Конфликты есть, мы это не будем скрывать и дальше хотим с вами это обсуждать. И основной конфликт и источник этого конфликта – это то, что мы находимся вблизи настолько большого города, как Брно. И город, конечно, расширяется, надо строить новые дома. И вот это давление на заповедник в этом направлении строительства очень большое. Але в сравнении с иными храненными územями в Česku jsou ty naše problémy mnohem menší. Tak to bych neřekl. Lezení, lyžování a tak. Jo, ale v tom... No, myslím, v té výstavbě ne teda. V té výstavbě ne. Знаете, ну, у каждого заповедника и у каждого работника какое-то личное мнение. То есть то, что имеем в виду, когда инженер Краса говорит, у нас не такие проблемы, как в других местах. Ну, что значит другие проблемы? То есть вот это давление на строительство очень большое. Такого, может быть, в других заповедниках нет. Но то, что он говорит, что вот эти конфликты со скалолазами, либо какие-то да, горные лыжи, этого здесь нет. То есть у каждого заповедника свои специфики. Da? Specifičnost květa. U nás teda to město Brno působí i problémy ve využívání území k rekreaci. I konečně tak, jak velký город vblízí, to u lidí je svoje představlení o provoždění svobodného времени. To je вот эта проблема, kterou řešají zde. Je to už v takovém extrému, že lidé běhají v lese v noci se světlama na čele, protože ve dne už je ten les u Brna přeplněný.
Už jsme se s tím setkali na Sněžce, kdy nám vlastně říkali, že v průměru na Sněžce je o půlnoci 115 lidí. Průměrně za den po celý rok. Jo? A to je velmi pochůže problema s tej vrchuškou Sněžky. Люди бегают ночью с фонарем, потому что днем нельзя заниматься бегом. Там столько бегунов, что ну просто противно. Поэтому они бегают ночью. Stejné konflikty máme, nebo i výraznější konflikty máme s cyklisty z na horských kolech, kteří si budují nelegální single traily. I проблема тоже с велосипедистами. Сейчас в Чехии очень модные эти горные велосипеды. И они себе делают какие-то вот эти экстремальные дорожки там, где это делать нельзя. Dokonce i v národních přírodních rezervacích, kde je ze zákona zakázáno vůbec vstupovat mimo vyznačené cesty. И это все происходит даже в этих местах специальной или повышенной охраны, где вообще нельзя сойти с тропинки. Это мы уже тоже знаем. А наибольшие проблемы были, как здесь был COVID, потому что обходные... Магазины закрыты, когда был COVID. Пошли в природу. Да, и люди, конечно, хотели отдыхать на природе, потому что... Нельзя было ничего делать. Dalším takovou hlavní oblastí naší činnosti je péče o svěřená území, praktická péče. Je to uchod? Забота. Следующее направление – это забота, уход, не знаю, как лучше сказать, за территорией заповедника. Pro tuto péči zpracováváme plány péče, jak pro chráněnou krajinnou oblast, tak i pro ty menší rezervace. Для этого мы это все очень четко планируем, то есть создаем план по уходу за всей территорией заповедника и отдельно за этими местами, где повышенная охрана. Tento plán péče se zpracovává na období 10 let většinou. Этот план обычно составляется на промежуток 10 лет. Spolupracujeme s odbornými institucemi na výzkumech. Много времени у нас тоже занимает или большое значение имеет сотрудничество с другими организациями и участие в разных исследованиях. A financujeme, uzavíráme smlouvy s dodavateli na praktickou péči v území. Tady je třeba vidět nátěr podsadby buku pod nepůvodním smrkovým porostem. I konečně nanímajeme lidi, nanímajeme oddělné firmy na konkrétné měry uchoda. Zde vy vidíte to, co po dogovoru pracuje člověk i čím-то obrabatuje pod etaj monokulturou jílovou. Listvinné dřeva. Buk nebo dub, stejně. Buk, a je to, aby to neokousávala zvěř. Именно для того, чтобы не пришла косуля и не все свежее не поела. Tady je vidět likvidace nepůvodních dřevin, toto je akát a je vidět, že pařízek byl zatřený arboricidem. И это выборочная прорубка, да, именно вот здесь акат, и это тоже обрабатывается этот пень. Акация. Акация. Да. Так. Máme ve správě taky státní pozemky lesní, takže na ní vykonáváme. Staráme se o ně, hospodaříme na nich, těžíme dřevo, vysazujeme na našich fůzovkách vlastních pozemcích stromy. Na teritorii zapovědníka administrace realizuje i lesné hospodářství. Máme asi nevím, 50 hektarů lesa odhadem. To je pod administrací jde 50 hektarů jen lesa.
Potom děláme spoustu dalších činností, monitorujeme druhy, pracujeme s veřejností, zmiňovaná práce na výzkumech ještě da. Taky. Roboty, конечно, много, еще много другой работы. Директор уже говорил о том, что ведется какая-то исследовательская, научная работа. Но, конечно, очень важна работа с общественностью. My jsme museli být znovu vyhlášení v roce 2019, protože ten vyhlašovací dekret, nebo ten, ta vyhláška byla velmi stará, byla neaktuální. V 2019 году менялся правовой акт, потому что произошло изменение территории заповедника. Toto je jenom výčet těch maloplošných chráněných území. Máme 19 takových těch rezervací. A můžeme říct, že teda to území se zvětšilo? Území se malinko zvětšilo. V tom 2019 году увеличилась территория. То есть вот это изменение, оно на самом деле является реакцией на изменение реальности в ландшафте. Zásadní věc je ta, že se změnila zonace. Máme rozdělené území chráněné krajinné oblasti, jsme měli na 3 zóny, nová zonace je na 4 zóny. I ještě поменялось вот это разделение по зонам. Раньше были 3 зоны охраны. После 2019 года на территории этого заповедника существуют 4 зóny. První zóna je nejpřísnější, zahrnuje národní přírodní rezervace a území nad jeskyněmi. Вот это первая зона, это значит высокая мера степень охраны. Она на этих отдельных местах, но в то же время включает всю территорию над пещерами. Druhá zóna zahrnuje především přírodě blízké lesy. Вторая зона – это лес, полосы леса, которые в своем состоянии на сегодняшний день больше приближаются к природному естественному лесу. Третья зона – это земледельские поземки и леса, которые имеют выразно изменённую другую складбу. Третья зона – это сельскохозяйственные территории или лес, где уже, ну, который на сегодняшний день под сильным воздействием человека, или эти последствия все еще видны этого воздействия. А четвертая зона – это интравиланы обци, заставлена у земли обци, или так не акция, то да. Четвертая зона – это отдельные села, деревни, города. Так. Да. Ну? Přesně tak. Smrkové monokultury nebo spíš porosty s převahou smrku, tak to řekněme. Aha. Markéta ještě spraševuje, jak si představit этот les, který nese sledy vzdějství člověka. I direktor говорит, да, это в основном monokultury jílové или les, kde они ну, нет, где высокий процент это ели. No. Ненормальный, потому что здесь мы опять находимся в местах, где неприродные условия для ели. Ель была посажена искусственно. Так что эти смерки są tady umělé vysazeny, protože tohle není jako úplně prostor pro, jo, to jsme si z velké části ty smrky są tady umělé vysazeny. Smrk se původně vyskytoval jenom na dně těch krasových žlebů, na dně těch kaňonů. Хорошо. То есть раньше до того, как люди начали ее высаживать, она находилась только на дне этих каньонов, там, где холодно. Jo? Protože je to zajímavé, že u nás máme opačnou zonaci. Když jdete do hor, tak je to a u nás ten horský stupeň se nachází v tom hlubokém údolí. Наоборот, чем в горах, да? То есть на гора высоко? Да. Инверсия. Да. Инверсия. Сколько метров от уровня моря? Моря, так и сколько? 300. Мы так 500. 200, 300. Мы от 200. Od 400 metrů do 600 metrů nad mořem, přibližně.
То есть разная высота от 400 до 600 метров над уровнем моря. В тех жлебах се вистрида 5 лесних вегетачних ступеней. Od prvního, to jsou úplně mraňavé ostrůvky těch nejteplejších lokalit, nebo reprezentuje to nejteplejší lokality v České republice, po pátý podhorský vegetační stupeň, na jedné stráni pod sebou. Что очень интересно, что на одном склоне на самом деле находится 5 этих ступеней. Экспозиция северная, южная, восточная, освещенная. Деревьев, то есть наверху, třeba ten akát, teda, který... Nahoře spíš. Dejte duby a i bezlesí. A dole podhorské lesy. Tak da, etaže, da. Ještě, Nikolaj, chcete to utačnit? No, je to na jednom skloně. Vy můžete utačnit? Da. A nahoře je to nejteplejší, dole velmi chladné. U nás invest, no je líně, tak na gůřách. To je vnizu chladno, navrchu žárka. Naopak, čem v garách. Tady je vidět, proč jsme potřebovali novou zonaci. Nová zonace se, nebo takto, tohle je průběh amatérské jeskyně. Tady to Y, to je zmapovaná amatérská jeskyně, zaměřená. Aha. Вот эта чёрная линия это то, что называется любительская аматерская пещера. Она здесь зарисована. A vidíte, že první zónu jsme měli úplně mimo průběh té jeskyně. Nekopíruje to ten průběh. И раньше вот эта первая зона, которая здесь обозначена красным цветом, она byla viděna neprávilně. Ona nekopírovala tu systému pěšer. Po zaměření té jeskyně jsme tedy potřebovali dostat první zónu nad jeskyně. I tak, jak my говорили, předmětem, no, první cílem ochrany je to prostranstvo nad pěšerami. Proto nám přišlo ty zóny měnit. Dále jsme potřebovali stanovit bližší ochranné podmínky chráněné krajinné oblasti. Jako detailně? To jsou speciální podmínky, nebo řeknu to tak, jsou to činnosti, ke kterým je potřeba náš souhlas. A to jsme mohli uvést do toho výnosu o moravském krasu, do toho dekretu. I tak, jak poměnily se ty zóny, poměnily se i naše práva regulovat blízí té první zóny vše ty procesy. To je dávat rozřešení i tomu i zapříšťat něco. Například rozorávat zatravněné plochy. To je, k tomu je potřeba náš souhlas. K létání s bezpilotními prostředky, s drony v první a druhé zóně. Například. Da, příměra může být использování dronov nad první zónou. No v to že vrémě vzpachování měst, na kterých šťast trava. To je, jestli kdo-to chce spachat, on должен od nás получить rozřešení. A dostane ho? Jak kdo a jak na co? Na rozorávání těch zatravněných ploch třeba to jsme zatím žádný nevydali a nedokážu teďka úplně představit, že bychom to v nějaké větší míře povolovali. Je to proti našim zájmům a ochraně v krasového podzemí. I допустим, вот это вспахивание это против наших интересов. То есть мы его не разрешаем и пока никто, кто просил разрешения, мы его не удовлетворили. Například při létání s dronem, tak zvažujeme, v jakém je to ročním období, jestli nedochází k rušení hnízdících ptáků a na jakém území chce lítat. Ispolzování dronov, oni rozřešají ili nerozřešají v závislosti imena od vremeni goda i od potřebnosti Nikolaj ptic, da? V jaké fázi to vše. Potřebovali jsme také chránit závrty. Závrt to je místo, kde dochází k soustředěnému vtoku vody do podzemí. Většinou to koresponduje s nějakým podzemím, buď objeveným, ta jeskyně tam je, anebo je tam nějaké krasové podzemí, o kterém ještě nic nevíme, ale voda se dostává do vápenců, do podzemních prostor. Prošu
помогите, потому что вот это место, которое называется Заврат, так это то, где из поверхности пропадает вода вовнутрь. И там может быть пещера, о которой мы знаем, или может быть даже система, о которой мы еще не знаем. Классическая карстовая воронка. Ага. Прямо вот как в учебнике. Ага, хорошо. Так то сол ты карстовые воронки, как из учебницы. Угу. Да, tady vidíte mapu těch závrtů v severní části krasu. Máme jich opravdu hodně. Aha. I na zemědělské ploštině. Aha. Nebo na zemědělské ploše. Aha. Красным цветом обозначены именно эти воронки. И как вы видите, они находятся тоже на почвах или в местах, где реализуется сельское хозяйство. První zónu jsme na základě dlouholetých výzkumů stanovili 30 metrů od kraje toho vlastního závrtu, aby chránila ten vlastní závrt a podzemí. To bylo v tom roce 2019. Ano. A v tom 2019 году как раз они установили еще вот эти меры охраны, что от этой воронки охраняется 30 метров. В первой зоне. Водоохранная зона получается, водосборная. Ну, вот это первая зона вокруг этой воронки, всегда первая зона. Так. И она имеет такой периметр. Takže tohle je 30. Toto je 30 metrů. Aha. A tohle, protože se v první zóně nemůže hnojit, používat pesticidy, ani orat, tak jediným způsobem, jak tam hospodařit, je tam mít trvalý travní porost. V té první zóně нельзя употреблять удобрения, пестициды и нельзя вспахивать землю. То есть единственным решением оставить там траву. Tak. Nad jeskyněmi jsme stanovili 100 metrů na každou stranu, tuhle tu první zónu. Stejný režim jako u těch závrtů. My ještě měnili režim ochrany tu první zónu nad pešerami. To je nad té pešerou je to 100 metrů první zóna, jak by ni bylo. Takhle vidíte, jak vypadaly závrty. Původně oralo se až na kraj, docházelo k erozi do závrtu. To je tady patrné, jak stíkala voda do závrtu. To je, vy vidíte, jak to vypadalo před 2019 rokem. Zde všude vy vidíte místa erozí. Tady je detailní pohled a tady vidíte, jak došlo k zatravnění kolem závrtů a v podstatě zatravnění té první zóny, kterou jsme v roce 2019 vyhlásili. To je, раньше это выглядело вот так. Проходила эта эрозия, мы ее наблюдали, а сейчас это выглядит вот так, вокруг трава. Tento závrt je tento závrt. Это одно и то же место. Одно и то же время? Одно и то же место. Еще то, еще врать. Просто можно сфотографировать весной и осенью, будет разница. Не. Одно время. Здесь, но ты знаешь, перед тем здесь пестовали обилие, а обилие аж на край. Здесь пестовали аж на край. А потом oni místo byli taky vás zónu na oni pěstují tady. Tak to řekni česky, paní to přiloží. Хорошо. Здесь был хлеб до самой границы этой воронки, а здесь вокруг трава. Так. Pardon. Это опасно, если тяжелая сельскохозяйственная техника так. Ну, я думаю, можно задать этот вопрос. Если то не безопасно про ту земледельскую технику, правда, та область, тогда těch závrtů. Zatím se tady žádný neštěstí nestalo, nicméně víceméně každý rok se nějaký závrt na té krasové plošině nový propadne. Není hluboký, třeba 3 metry. Мария, хороший вопрос. Спасибо за вопрос. То есть никакого несчастного случая здесь не было. Но надо сказать, что ежегодно появляется одна новая воронка. Она может быть и не глубокой, может только 3 метра, но ежегодно появляется новая.
Když o ní víme, tak kolem ní umístíme kůly vysoké, nabarvené nahoře, aby jsme právě varovali zemědělskou techniku, traktory, aby do ní nespadly, nevěří. Они обозначают это специальным образом, чтобы предупредить хозяев, когда они приезжают с техникой, да, ставят какие-то палки с обукрашенными этими верхушками, чтобы предупредить. Цілем тарі те вимезені тієї первої зони а омезені земледільського господарення є то, аби сме забранили сплаху орнице до підземі пестицидів а гноїв. Все эти охраны, все эти меры по охране именно этих воронок должны способствовать тому, чтобы исключить то, что пестициды, удобрения не попадают в эти подземные просторы. Se zatravňováním se začalo v době, kdy jsme ještě neměli žádná práva, byli jsme jenom metodickým pracovištěm. То есть вот это вот этот процесс убеждения хозяев начался, чтобы там была трава, чтобы была эта охранная как бы зона. Начался еще тогда, когда у нас не было никаких правовых возможностей. Было то velmi omezené. Zemědělce přesvědčila třeba tato příhoda při přívalové srážce, tady pěstují kukuřici, došlo ke splachu a k propadu prostornice do podzemí v manželském závrtu. No, хозяева, конечно, тоже сами наблюдали, как серьезная проблема этой эрозии. Вот это, допустим, фотография после каких-то проливных дождей, наверху выращивали кукурузу, и в этом месте этой воронки просто ушло вот столько почвы в подземелье. Toto místo je tady. Tento ostrůvek je tento, tento výběžek je tady tohlensto. A na té fotografii vidíte tože místo, da? Вот, вот. Вот, вот. Это сейчас, настоящее время. Poté, co se zase přestali tady závrty zaorávat, dochází k velice rychlé změně reliefu krajiny. Došlo tady, tak to řekl Mináč, došlo tady k propadu, ten závrt, jak se přestal zaorávat, tak celý začal klesat a v současnosti je tohle místo o 18 metrů výškových níž, než bylo v roce 82. Когда мы приняли эти меры по охране, то на самом деле они способствовали изменению рельефа. То есть вот это место после того, как закончилось вспахивание, оно снизилось на 18 метров. Z toho plyne, jaké množství ornice se do toho závrtu při tom hospodaření postupně neustále dostávalo. Из этого мы делаем вывод, что когда вспахивали эти места, то все время это место заполнялось, эта воронка, именно этой почвой, которая уходила из полей. Celý ten proces zatravnění v tom roce 2019 byl samozřejmě monitorovaný. Monitoroval se stav před zatravněním, během zatravnění a po zatravnění. Вы мне не можете помочь с этим термином затравнений, то есть... Вы в травме. Загрязнение. Затравнение – это то, когда достигли того, что там трава, то есть не вспахивалось, а затравнение – это то, что там трава постоянно. Ну, вот это превращение в луг, можно так сказать, да? Вот это изменение из поля. Like before it was normal arable land, and later we see it, we see it grass or something to be stable, stable culture, stable agriculture there. Let's say revitalization. Yeah, instead of arable land, we establish long-term grassland, let's say this. Artificial, but it will stay without mowing, without disturbing for another decades.
А озеленение? Ну, то есть раньше это были сельскохозяйственные земли, а потом они просто засадили это травой, чтобы как бы, чтобы эта трава удерживала землю, и просто когда будет такая, ну, как лонгвейв, то есть как... Николай, можем... Да, можем? Это будет долгосрочная луговая система, которая будет удерживать эту траву. Да, то есть можно сказать, что это превращение поля в луг или как для вас удобнее? Все поняли, да? Плодородие почвы. Можно так назвать. Ну, было поле, выращивали хлеб, сейчас там трава. Превратили это в луг. Да? Улучшение качества почвы. Ну, и кроме этого, это как бы удерживание, чтобы почва больше не проваливалась в эти дыры. То есть, как бы удерживать почву. Я извиняюсь, но для меня важно, чтобы все могли понимать. Хорошо. Следовало се самозřejmě подземи, jeskyně a zejména se, teda odebírali se zejména skapové vody. To jsou vody, které prosakují právě z povrchu do podzemí. Перед этим годом 2019 проводился очень детальный мониторинг именно в подземелье, именно в пещерах. И проводился также мониторинг после того, как там возникли эти луга. Sledovala se i kvalita půd, které měly být zatravněné. Kolik je tam pesticidů a hnojiv? V tom 2019 году na samom díle prochodil monitoring počv, které byly запланированы, их было запланировано превратить в луг. И в подземелье анализировалась вот эта вода, которая ну, сверху попадает в пещеру. Já se zeptám, kdy máte jít na oběd teďka nejdřív, abych to moc nenatáhl. Máme čas. V jednu hodinu. Dobře, tak jo. Tak já půjdu pomaličku, dál to je času dost. Na kolegy zbyde. Tak. Tady vidíte právě výsledky ze dvou jeskyní a vidíte, že to je nějaký výkyv, teda, který je těžko vysvětlitelný, je to možná daný způsobem hospodaření, ale že pesticidy během tady v podstatě 3 let výrazným způsobem klesly v těch skapových vodách. Zde 2018 год. Вот этот год 2019 для нас немножко непонятен. Может быть, он связан с тем, каким образом велось это хозяйство на поверхности. Но в любом случае вы видите, как резко падает концентрация пестицидов в этих каплях, которые просачиваются, не знаю, подземелье. Jo, to já se ještě vrátím nahoru. U dusičnanů, které se sledovali, tak se takovéhoto strmého poklesu jsme se nedočkali. Budeme, než se dostanou dusičnany na limit pitné vody, bude to trvat odhadem 20 až 30 let. Můžu ty dusičnany přeložit jako hnojivo? Můžete, je to podstatná část hnojiv, nitridy nějaké. Эти жёлтые данные это концентр... To tady není na tomto, to není na tomto obrázku vůbec zvýrazněný. Jo, jenom, že u těch, to jsou tu, jsou pesticidy, ale dusičnany, ty budou trvat dlouho. То есть, если мы наблюдаем, что понижается концентрация этих пестицидов, то у удобрения этот процесс очень медленный. И мы предполагаем, что это будет длиться 30 лет? 20-30 лет, než se dostanou на лимит питной воды, což už těch pesticidů už máme ve většině jeskyní. Это будет длиться, продолжаться 20-30 лет, когда эти удобрения будут находиться на уровне, который соответствует составу воды, которую можно пить. Dělal se i potom monitoring těch vlastních zatravněných ploch, co se týká bioty. Před tím rokem 2019. Před tím a i potom, to následovalo. Před tím, v průběhu a potom. То есть проводилось исследование, целью которого было сравнение вот этого разнообразия этих мест, где было поле, а потом луг, перед и после.
Na ty zatravněné plochy se však ta živá složka nebo živočichové dostávají velmi pomalu, protože často jsou to v té zemědělsky obdělávané ploše takové ostrůvky a ne každý zvířátko tam zvládne dojít nebo doletět. Obnovení происходит очень медленно, потому что мы уже об этом говорили. То есть это остров живой природы посреди океана вот этой, вот этого поля, которое каждый год вспахивают. Bude to trvat delší dobu, než budou osídleny, jak řekněme to, plně těmi druhy, které jsou jaksi normální na dlouhodobě zatravněných máte plochách. Máte nějaký předpoklad, jak dlouho to třeba bude trvat? Nevím o tomto předpokladu. Aha. U nás пока нет какой-то ясной, не существует ясного плана, сколько это будет длиться, пока вот эта вся фауна, вот эта живая природа восстановится именно в тех превращенных лугах. Asi to bude záležet na tom, jestli jsou to malé ostrovky nebo taky velké plochy a jak daleko mají tu nejbližší osídlenou plochu u sebe. Конечно, будет зависеть от того, какой величины этот остров, как далеко эта живая часть. Takže v první zóně už jsem zmiňoval je zákaz biocidů, nesmí se orat, nesmí se hnojit. Tyhle ty všechny zákazy jsou pak vlastně, protože zemědělci mají z této plochy snížený příjem, jaksi nevydělají tolik peněz, tak můžou žádat o náhradu vzniklé újmy. V té první zóně my говорили, že to je сельское хозяйство, na něho какое-то количество ограничений, то есть нельзя употреблять пестициды, нельзя удобрять и вообще нельзя вспахивать. И поэтому эти хозяева они, конечно, получают меньше доход и могут от государства требовать возмещения. Компенсация. Возмещение ущерба. У нас дотация většinou není нároková, кдежто тодленсто нароковий є. Тодленсто, тадленста náhrada újmy, na to byl zpracovaný speciální posudek nezávislou organizací a podle tohohle z toho posudku se ta náhrada teďka vyplácí. Стоит отличить разницу между возмещением этого ущерба и дотацией. Дотацию мы понимаем как нечто, ну, о чем я прошу, но могу это не получить. А здесь разработана целая методика. И то есть этот хозяин знает, что он получит это возмещение. То если эта жадость справне подана, так то контролируем, а потом то, řekněme, rozhodnutí о том, какую výši té náhrady dostane, то решим тогда мы на справе ХКО. То есть единственная проблема, которая может возникнуть, это какой-то недостаток в формальном этого запроса, ну, в оформлении, но все равно это приходит сюда на администрацию, и они им помогают, дают советы, как это правильно оформить. Samozřejmě zemědělci tomuhle z tomu úplně nakloněni nebyli, probíhali několik let jednání s těmi zemědělci, kdy jsme se je snažili přesvědčit a vysvětlit jim, proč je potřeba tady to zatravnění udělat. Tohle je třeba nové zatravnění nad amatérskou jeskyní. Tady probíhá jeskyně pod tím. Не будем скрывать, что уже что много лет происходили переговоры с хозяевами, потому что ну, они этого не хотели, не понимали. Но нам многое удалось. И здесь вы видите, что когда произошло это изменение первой зоны, то это как раз вот этот по-новому возникший луг над этой системой пещер, о которой мы уже говорили, которая имеет этих любительская пещера, которая имеет этих 50 километров. Realizujeme i praktickou péči v terénu, buď pomocí našich dobrovolníků, toto je naše stráž přírody, která pomáhá s úklidem krasu, s veřejností pořádáme akce pro veřejnost. Конечно, мы осуществляем еще другие мероприятия.
видите, это уборка мусора с помощью наших волонтеров или сенокос с помощью общественности. Velká akce je takzvaný úklid krasu, kdy tady děti ze škol, ze širokého okolí, většinou kolem 300-400 dětí, projde celý Moravský kras a každé jaro ho uklidí. Vesnou u nás takové velké mероприятí, které повторяется každý год, когда děti из всех škol на нашей территории убирают мусор на территории заповедника именно весной, чтобы очистить природу. 300-400 детей. Да, участвует в этом мероприятии 300-400 детей. Zajišťujeme celou řadu dalších prací. Есть вопрос. Aha, pardon. Я хотел вернуться быстро к этому вопросу. Касаемо, вы сказали, частные земельные угодья, да, на территории заповедника, которые находятся. Есть практика такая, что государство выкупает эти земли. Rozumíte, že my tady mluvíme o soukromém majetku, o zemědělské půdě na území HKO. Jestli je ta snaha to vykoupit? Tak, u nás je to složitý se zemědělskou půdou. Vlastníci většinou na té půdě nehospodaří. Propachtovávají tu půdu, pronajímají tu půdu nějakému zemědělskému podniku. Tak ale to je věc, která nastala po roce 1990, že jo? Ano. To zjednodušme na to, že chceme koupit. To je první věc. My to koupit chceme, ale ty zemědělské podniky často ovlivňují ty vlastníky, aby nám to neprodali, aby jsme neměli jaksi vlastnický práva a nezesložitovali jim hospodaření. Protože když je někdo vlastníkem, tak si s tím pozemkem může dělat v úzovkách, co chce. A byli bychom v podstatě silnější pozici. My neznám, jak je to na dnešní den v Moldově. No v Čechii je to tak, že v 90. году, da, posle toho, jak нету коммунизма, то вернули эти земли частным владельцам, да? Но они в большинстве случаев, они ничего на этой своей земле не делают. Они ее сдают в аренду тем же колхозам, совхозам, которые были раньше, только поменяли какую-то юридическую форму. То есть они хотят купить. Ну, администрация заповедника хочет купить, но факт тот, что эти сельскохозяйственные предприятия, они влияют, работают с этими людьми, которые являются владельцами, с владельцами и говорят, не продавайте, потому что они знают, что если бы это было уже частное имущество, перешло бы в имущество заповедника, то для них были бы это осложнение. У нас je to tak, že některé pozemky na těch zemědělských plošinách vlastníme a třeba při pozemkových úpravách, já nevím, jak tohle jim vysvětlit, tak třeba ty naše pozemky můžeme využít proto, aby vznikla nová cesta, což rozčlení ty velikánské plochy a jim zemědělcům to komplikuje hospodaření. Oni o tyhle ty meze a polní cesty nestojí. Oni potřebují hospodařit na obrovských plochách, aby to těm velkým mašinám nezesložitovalo hospodaření. Когда мы говорим о сложнении для них, это то, что если мы являемся владельцами каких-то кусочков, то нашей целью сделать там, допустим, дорогу, то есть разделить, чтобы из большого, неживого могло возникнуть что-то поменьше и живое. И вот это им не нравится. То, что мы дорогой, допустим, или какой-то... Высадить подел этой трассы, треба и стромы, уделать аллей, полнить цесту и стромы. Если мы хотим сделать дорогу и посадить вдоль нее деревья, это им не нравится. Потому что для большой техники, конечно, это невыгодно. Неудобно. Неудобно. Аби се могли оточить. Так, там, где вы говорили, что были территории, где
создали как луп, да, на котором происходит какая-то регенерация, возвращается в разнообразие и так далее. No ale jak teda ta první zóna, když se změnila ta zóna C, tak jak jste to řešili? Jako na čí půdě to proběhlo? Jako? Na půdě těch soukromníků a my jsme to s nima projednávali. Teďka to projednání bylo, řekl bych, mělo takový, v jednom případě jsme skutečně každému tomu člověku, kdo tam vlastnil pozemek, poslali dopis. Tam to bylo takový vyhrocený na jednom katastru, nebo tam, kde hospodařil jeden zemědělský subjekt, tak to řeknu. U druhého zemědělského subjektu tam ty problémy byly menší, tam ti lidé se měli možnost seznámit s tím, že tam budou mít první zónu při jednáních a měli možnost, byla i veřejná vyhláška a tak dále. Jo. Ale nabídli jsme jim i výkup. V tom dopise, který dostali, tak tam byl nabízený i ten výkup. Neprodal nám ani jeden z nich právě díky tomu zemědělskému podniku. Очень хороший вопрос. То есть велись переговоры. В первом этапе они получили письмо, официальное письмо, где мы им предложили, что мы купим, пускай продадут. В одном случае было очень конфликтные какие-то велись переговоры. В другом случае это более-менее произошло спокойно. То есть владелец, мы ему объяснили, он хотел, чтобы мы ему объяснили, да, и это все произошло, но не продал ни один. И это мы объясняем, то есть объяснение наше, это то, что именно эта организация, сельскохозяйственное предприятие, их, ну, им, их как-то мотивирует. No, to ani neskazali, to skazali my dva. Vy jste neřekli, že by je motivovali, prostě nějak je ovlivnili. You know, something was that many times we offer the owners something. We can buy it from you, give you money, but they complain on the beginning, but later if you give them chance to sell it or something and to make their problem smaller, they that time they say, oh no, we change our opinion, so really, they have chance that their soil will be bought by agency or state and we can compensate the problems. But in really in the big this time or something they didn't want on the end to sell it or something. Не знаю, как сейчас кто переведет или не надо, как хотите. Если коротко, но в чешский они чуть-чуть не разумеют английский. Или они создали там хорошие там какие-то что-то и каждый раз государство говорит, да, возможно, давайте мы купим. Какие-то сделаны компенсации. В конце никто из них не хотел продавать. Говорят, ну, я передумал на самом деле. То есть они торговались, может быть, сказали, давайте больше, давайте это, еще это. Они в конце концов сказали, да, давайте, но все люди, все владельцы в конце отказались продавать. То есть директор не говорит слово мотивация, инженер Краса говорит, наверное, произошла какая-то мотивация. Ну, то есть, получается, как же все-таки ему получилось, как они смогли из какой-то вот сельскохозяйственной земли сделать скупку? То есть, с этим... Она была деградирована и просто брошена? С этим нет. С этим они согласились. С этим они согласились. А, то есть, осталась частная земля, просто уже... Да, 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 да. Зустало то соукроми, але согласились с тем... Ано, ано. Да. Ну, продать не продали. Они се так, как бы рекл, трошечку того субъекту, который там господарит, бои. A často se jdou zeptat, jako my bychom to prodali státu, nám, agentuře, a tím řeknou, opovažte se to prodat. Nepřipadá v úvahu, uvidíte, jaký budete mít problémy. A oni, než by si udělali problémy s tím hospodařícím subjektem, třeba mají těch pozemků víc, prodat chtějí jenom část, tak radši couvnou a neprodají nám to. To jsou prostě nějaký místní vazby zatím? Asi jo, na tak dlouhý zemědělec. Je to tak, že ten člověk, který vlastní teďka ten zemědělský podnik, který hospodařil už za komunistu, byl šéfem zemědělského družstva, to přetrvává a zkrátka on dlouhodobě nemá rád ochranu přírody. S náma teďka jakž takž vychází, ale rozhodně nám nevychází vstříc, to ne. Ano. I opět my видим, что мы тянем себе что-то из прошлого, потому что это человек, который сейчас, это
Ничего против него лично. Который возглавляет сейчас эту новую организацию. Он возглавлял и этот колхоз до 1990 года. И, конечно, вот эти его отношения с людьми, которые там живут, они, ну, много десятилетий. И он им говорит, они к нему приходят советоваться, потому что есть вот это отношение как бы доверия, да? Они ему говорят, ну, знаешь, вот они пришли, охрана природы, и хотят, чтобы я им продал вот этот кусок. Не все. Только этот кусок. А он говорит, нет, это государственная контора, ты с ними не связывайся, ты знаешь, какие проблемы у тебя будут, если ты свяжешься с охраной природы. То есть он как бы много-много лет с молодости не любит эти все акты охраны природы. И его мышление не очень изменилось. То есть сейчас можно сказать, что открытых конфликтов нет. Ну, чтобы там было отношение сотрудничества, это нельзя сказать ни в коем случае. Ale liší se to samozřejmě zemědělský podnik od zemědělského podniku. Uh-huh. Toto je ten nejproblematičtější, uh-huh. ale nutno říct, že má pozemky na těch dost zásadních plochách. Uh-huh. То есть мы говорим о человеке, с которым он не один, но шеф, да? Ну, тот, кто на самом деле берет в аренду те места, которые для нас представляют особый интерес. Вот с ним у нас, к сожалению, вот такие нелегкие отношения. Петру? Да, у вас в Чехии есть статья за клевету? Есть. Máme, jako samozřejmě, zákon nás chrání před pomluvou. Jo, ale... To není pomluva, to je jenom ovlivňování lidí. A já jsem se chtěl ještě zeptat, jakého typu problémy by mohl mít podle toho ten majitel, pokud by správně chápal ten pozemek prodal? Já to nechápu, já jsem taky majitel. Je to zlej na vesnici. No, to je jedna možnost, druhá možnost je ta, třeba, že by mu přestal, vypověděl by mu pacht a přestal by mu obhospodařovat na schvál i ty jeho pozemky, on by měl uvnitř obhospodařovaných pozemků a teďka ten majitel by se o ně musel postarat. A on na to není zařízený, on je třeba být někde v Aši na druhé straně republiky a musel by se o ně starat tak, aby z toho nerýtal třeba plevel na ty pozemky a tak dále. Dokázal by fakt mu znepříjemňovat život, když by chtěl. Okamžitě by prodal někomu jinému. Nepronajal. Ne, tak on to má okolo. On to má všude okolo. To je jako, вот эта мотивация, через что она происходит. Ну, не знаю, насколько для вас это интересно. Это не только, что идет мотивация, как-то так я что-то приношу. Но эта мотивация идет и через то. Если ты вот этот кусок продашь, то все. Я у тебя не арендую остальные твои куски. И что? Этот человек очень часто здесь непосредственно не живет. Владелец может жить где-то в другом конце страны. И он должен ухаживать, но он не занимается уже сельским хозяйством, да? И он, ну, если он владелец, то он должен ухаживать. То есть, допустим, решать проблему с сорняками, да? Какой процент занимает первая зона? Ага, сколько процент? 30? 30? Можно 20-30? Ну, толик не будет 30. Сколько гектаров включены в экологическое земледелие? Экологическое земледелие? Или какое? Или просто? Экологическое земледелие. У нас экологическое земледельство не нет тарина. Нет, экологического земледелия на территории заповедника нет. То есть такого земледелия, которое бы соответствовало тем требованиям. Мы хапаем экологическое земледельство так, что се минимализует использование пестицидов и гноев, а такой длен сподники тарина не имеем. Нет тут таких... У меня есть короткий вопрос. Вот да. У нас в Молдавии тоже есть национальный парк Архен. Ну и там есть пару искусственных вещей, да, те, что? Слушай, наверное, так 15%, если я помню, тут я проблема. Один карьер и вот есть эти вещи.
Сегодня не используется, арендуется для выращивания грибов. Но чтобы иметь этот бизнес, ты должен получать тоже авторизацию. Меня интересует, есть у вас в Чехии это разрешается? Если да, то какие условия для деятельности? И если нет, то может не только грибы, допустим, они там сыр настаивают. Ну, да, у нас там конкретный случай. Павле, тоhle to je zástupce jako... To je ředitel inspektorátu životního prostředí a říká, že mají také území, prostě národní park, kde jsou jeskyně, ale... No, to nepřeli, že jeskyně, to říká, že byl kamenolom. A v tom kamenolom předpokládám, že udělali nějaký štoly nebo něco. Jo, štoly. To bylo měli jeskyně. Aha. A v tom pěstují šampiony. A v tom lidi mají zájem podnikat. Jo, buď teda pěstovat houby, anebo třeba uchovávat sýry. Jo? A samozřejmě, že ale v Moldávii teď musí žádat o speciální povolení. Jestli vy se s tímhletím setkáváte, že by někdo chtěl takhle využívat ty jeskyně tady? Ne, s tímhletím se nesetkáváme. V minulosti sice sýr zrál v jeskyni, která byla ale pozměněna, protože původně to byl sklad chemických bojových látek československé armády. Takže tam zrál sýr Niva, ten už tam nezraje, postavili si jiný sklep, prostě klimatizovaný. A co se týká využití, tak poslední snaha o využití, ale umělé štoly byla na Střelnici a to padlo. To bylo u Brna, ve Stránské skále byl z války vykopaný tunel, který navazoval na kryt, který tam měl Zetor, tak tam chtěli udat Střelnici, ale není to realizovaný. U nás je ten tlak u těch jeskyní spíš na využívání turistického na provázení ve veřejnosti nepřístupných jeskyních, takový ty adrenalinové zážitky. Mm-hmm. Tohle je teďka tady v módě. Ответ на ваш вопрос. Они здесь с этим не сталкиваются. Павел мне еще уточнил, что вы имели в виду как бы искусственно сделанные, да? Да. То есть да. Это не природа, это когда... Там такой национальный парк тоже... Ну, на территории национального парка это кто-то сделал. Он говорит, раньше была тоже в такой искусственной... В пещере попытка оставлять сыр созреть, ну... Я тоже говорю. Но это была пещера, которая была сделана, представляете, из-за целей обороны населения, то есть военными. Ну, они себе построили... Да, склад химического оружия. Спасибо. И, ну, это было очень короткое время. То есть этого здесь нет. Где-то рядом с Брно тоже была такая попытка сделать там тир или тир. Но это тоже не реализовалось. Но то, что здесь мы чувствуем, это то, что давление именно или попытка как бы сделать такие программы, потому что в Чехии очень популярен адреналин, да, откуда-то прыгать, куда-то залазить. То есть вот такого типа туризма в местах, куда общественности пока запрещен вход. То есть вот такой интерес. Уже ещё к тем земледельцам там и нужно изменить, что jednak берут дотации на гектар, что вот если ten земледелец себе, то си то так брани, и když to musí obdělat. A za druhé, kolik byly ty kompenzace a komu přišly? Aby se nepouštěli do kolika, komu přišli, to vidíme. No ale to, že to zatravnili, byla teda otázka nejenom dohody, ale i kompenzací. Za to, že to je zatravněný, tak ty zemědělské podniky dostávají každý rok, když to zjednoduším velice, rozdíl mezi výnosem stráví, který se skoro blíží nule, a tím, když by tam standardně hospodařili. Pěstovali tam v našem případě buď obilí nebo kukuřici. Ten rozdíl
to spočítat, protože na to nemyslí naše vyhláška, která se týká újmy, tak ten rozdíl vyčíslila právě ta nezávislá organizace, Výzkumný ústav zemědělství a něčeho dalšího. A to se jim proplácí. My teďka máme akorát problém s valorizací toho, protože ten posudek už je starý a potřeba valorizovat prostě, že inflace a tak dál, takže to je potřeba spravit, ale ten posudek zpracovala tady tahle organizace. Berou ty kompenzace nebo jako ty dotace od státu LPISu? Protože to je... Když to je v LPISu, tak jako dostanou, ale to se sčítá, tam je na to myšleno. Jo. Мариус, ну еще к вашему вопросу. То есть произошел договор между этим частником и заповедником. Но этот частник и до этого получал дотацию на гектар. То есть он ее продолжает получать. Плюс еще идет компенсация за то, что он там не выращивает картошку или зерно, а там трава. То есть ему это возмещается. Угу. Я бы хотел еще... Я хотел спросить, если все-таки частник с пашек без авторизации, без разрешения, да. Администрация что может сделать? Угу. Что делает? Jaký máte pravomoce, jestli jste se setkali s tím, že ten člověk jako nedbá ty první zóny a prostě to zoře? Jako... Ne, s tím jsme se nesetkali, ale setkali jsme se s použitím právě, když se tohle chystalo, s použitím pesticidů. Nachytali jsme v úvozovkách jednoho zemědělce, že v první zóně rozsýpal pesticid, který měl likvidovat slimáky nebo nějaký tady tyhle sty. Dobře, a tak co jste s ním udělali? Takto, upozornili jsme Českou inspekci životního prostředí a dostal za to pokutu. Byl takový jeden jedinstvený slučaj. Před tím, jak to převratit v luk, ten člověk používal pesticidy od těch slimáků. От этого слизняка. И администрация заповедника передала, ну или перевела это решение на инспекцию, и он получил штраф. Ну это один. Ну то есть, это было очень виховное. А если бы с этим человеком потом еднало? И надо сказать, что с этим человеком сейчас уже другая коммуникация после того, как он был наказан, она гораздо лучше стала. На некоторые люди просто потреба. У нас говорят, на грубый пител грубая заплата. То есть воспитательная мера на самом деле. Ну, администрация не имеет права. Můžeme dát pokutu, ale tohle to bylo, řeknu to, ze strategicko-diplomatických důvodů jsme to předali inspekci. Aha. Nechtěli jsme to víc z důvodu prostě jiných tady to řízení o té to pokutě. To ještě mohou, no tam byly jakéto ještě diplomatické sobražení, aby s ním nevajti jakby v přímoje protivostojání, поэтому это решил кто-то, кто подальше. Často dáváme pokuty malým přestupcům, když člověk chodí kam nemá, jezdí autem do lesa, tak za to dostává pokuty od stráže přírody. To je samý, ну, наиболее частый случай, когда человек получает штраф, это за то, что он вошел в места, куда нельзя входить, или въехал на машине в лес, или asi ты кола, еще не это? Ну, теоретически кола. Ага. То есть или пешеходы, или эти велосипедисты. Надо сказать, что штраф получают от этих рейнджеров. Да. Сразу. На месте мате ту правомоц. Ano. A možná vás ještě interesuje k tomu štrafu na místě, v plnomocí rangera, ještě jakéto podrobnosti? Ne, Marius? Связан тоже с заповедником. Чуть раньше был слайд, где указывались зоны, да? Ага. Сегментированная зона. Первый, второй, третий, пятый, четвертый. Четвертый. Да. Вот я хочу здесь уже вопрос. У нас в Молдове есть закон об фонде охраняемых природных территорий, государственных охраняемых. И одна из статей этого закона устанавливает охранные зоны объекта или комплекса, да, охранная зона. То есть зона, которая в
в нашем случае, допустим, для заповедника, ну вот геологического или палеонтологического, да, это от 500 до 1000 метров зона охранная. То есть, если смотреть сверху, да, вот он, его очерчение, и по всему периметру на 500-1000 метров вокруг, да, это охраняемая зона, охранная зона, в которой что-то запрещено, а что-то разрешено законом. Já to zkusím rovnou odpovědět, se nezdržujem, když tak to opravit, jestli jsem rozuměl špatně. U našich chráněných území, u těch rezervací, máme ze zákona ochranou zónu 50 metrů. Když nic nevyhlásíme, tak je tam 50 metrů bufferová zóna kolem toho, kde jsou omezený nějaký činnosti. Aha, omezený a nějaký povolený. Je to ochranný pásmo takový. Aha. Je tam v podstatě to ochranný pásmo má chránit tu vlastní rezervat před negativními vlivy z vnějšku. Takže to je těch 50 metrů, pokud nevyhlásíme něco jiného. To je ze zákona. То есть у нас по закону, если администрация заповедника не решит по-другому, то имеется в виду, что перед границей самого заповедника уже 50 метров полоса, которая, ну, как бы... Буферная зона. Буферная зона. Так. 50 метров. Так, оно. Покавать выгласиме... tak můžeme vyhlásit na jednotlivé parcely a potom si můžeme stanovit činnosti, které se tam můžou dělat jenom s naším souhlasem. I potom zákon jim rozřešuje na těch ochraňajmých teritoriích ještě zdělat jakýto osobý spisek деятельности человека, который может, который до, с которым они, ну, который они должны согласовывать. То есть, если человек это хочет делать на этой территории, он должен получить наше соглашение. Celá chráněná krajinná oblast nemá ochranou zónu, ale je v takovým zvláštním režimu, protože máme předmětem ochrany jeskyně. Tak jakýmsi způsobem stejně ochranou zónu máme, protože i území mimo chráněnou krajinnou oblast má vliv na jeskyně. No здесь какой-то особый режим, так как предметом охраны являются пещеры, то на них влияет то, что осуществляется и происходит на поверхности, поэтому у них тут какая-то спецохранная зона. Да, я понял. А в поверхности даже за границей этого заповедника. Тудленсту зону, která má vliv na krasové podzemí, нам stanovila geologická služba, nezávislá organizace státní. И вот эту зону влияния на состояние пещер установила независимая организация. Это геологическая служба Чешской Республики. Займе... То есть они это определили, какая вот эту, буферную зону. В этой зоне, мимо храненную Украину область, коллега будь вилучує, небо не вилучує влив на předmět ochrany Natury 2000, což jsou jeskyně, a to zejména při vrtech do velké hloubky, kde lidi chtějí čerpat vodu z podzemí, což by mělo velký vliv na vodu, která vtéká do krasu. Ovlivnilo by to ty jeskyně. Takže nepovolujeme v podstatě v této zóně až na výjimečný případy hluboký vrty pro čerpání vody. То есть то, что мы запрещаем чаще всего, так это Павел. Вертолет. Скважины для, допустим, скважины. Воды. Да, именно скважины для воды. Да. А вот эта территория, охранная зона, в компетенцию, в чью компетенцию входит мониторинг того, чтобы там не проводились виды деятельности, которые запрещены. Так кто тот мониторинг, либо ту контролю за то, то сте вы, что проводите? Воно то функує так, же oni potřebují povolení vodohospodářského úřadu, aby mohli ten vrt vyvrtat. A vodohospodářský úřad ví, že bez našeho, vracíme se té rozhodovací pravomocí chráněné krajinné oblasti nebo správy, bez našeho tady tohoto stanoviska jim to povolení nesmí vydat. To je v любом случае, когда кто-то делает, хочет сделать эту скважину, он должен просить разрешение у другой конторы.
А эта контора уже знает, что если скважина вблизи заповедника, то нужно это согласовывать с заповедником. Ale pokud se ještě pán ptal na to, kdo tam to třeba pak kontroluje, tak to, někdy to můžeme dělat i my, ale my spolupracujeme s krajským úřadem nebo jinou organizací, sdílíme ty věci a když my na něco přijdeme, tak jim dáme vědět, že je tam problém a oni to řeší, nebo dají vědět té České inspekci životního prostředí. Aha, no vy sprašovali pro kontrol, pro nabludění za tím, jestli, to jde sotrudničstvo, mohou to dělat pracovníci zapovědníka, no i takže činovníci z té oblastní administrace. I tam velmi úzké сотрудничество. То есть они взаимно передают друг другу информацию. И потом это уже решает областная администрация. Наказание за нарушение. Я понял. Я только пример приведу. У нас в Молдове есть закон об оценке воздействия на окружающую среду. Takže там existuje закон, který то есть vyhodnocení допаду. Jo? Да, он еще был принят в 2014 году, но вот есть последние изменения. То есть, значит, я так суть скажу этого закона. Любая запланированная деятельность экономическим агентом, запланированная деятельность, то есть перечень деятельностей, там два предложения есть, да, предложение первое, второе, которое идет перечень всех запланированных планированной деятельности, да, которой хочет заняться экономический агент, который попадает под этот закон. То есть, и они должны любую свою деятельность, которую они только планируют делать, скоординировать с агентством окружающей среды. Мы, в свою очередь, он предоставляет всю информацию, заявление там, определенного бланка, там есть 14 вопросов, на 13, на которые он должен ответить очень четко и очень подробно, чтобы предоставить нам информацию, где эта территория, кому она принадлежит, что он хочет там сделать, то есть абсолютно все данные. Если я сейчас переведу, да, вы... конечно. Угу. Že v roce 2014 přijali tenhle ten zákon, ale ten teďka, jako teď je aktuální změna, jo? Kde se říká, že kde je seznam činností, který když nějaký ekonomický subjekt plánuje, že už potřebuje proto souhlas, jenom když to ještě jakoby plánuje, jo? To je u nás taky, to je k záměru. To není k tomu, že to někdo vyvrtal, třeba ano. U toho vrtu, když vezmeme ten konkrétní případ, to je k záměru, že chce někdo vyvrtat vrt v zóně, která sice není součástí Natury 2000, ale mohla by na ten předmět Natury 2000 mít vliv, tak už potřebuje naše stanovisko. A my mu řekneme, že to může mít vliv. V tom případě by nastal další proces, kdyby se ten vliv nějakým způsobem posuzoval a nemůže mít vliv. Většinou to skončí u toho, že když řekneme, že to může mít vliv, tak nikdo dál nepokračuje, protože to je velmi náročný administrativně i nákladově. Mají teda dvě stránky nebo tři stránky těch činností, které jsou tam vyjmenovány. Здесь похоже, наверное, потому что тоже именно так, что уже только вот планированная деятельность уже должна быть согласована. И если они скажут, администрация, что это может повлиять на охрану природы, то в большинстве случаев вообще в этом никто не будет продолжать, потому что это очень сложно. Если, ну, они могут сказать, может быть, и тогда уже ведут это к тому, что кто-то должен еще дать дополнительные какие-то данные. То есть... Это процесс. Но с ними, допустим, тот орган, который принимает решение на выдачу разрешительного документа на эту деятельность, да, он обязательно координируется с администраторами заповедника. Де о то, если тот, кто дава то розгорнутий, jestli to vždycky s váma jako probírá, jestli máte pocit, že to je koordinovaná nějaká činnost. Teďka už jo. Co se týká
jako jasná byla hranice Natury 2000, to má jasnou hranici a v tom území to nebyl problém. Co se týká tady té zóny, kde by ty činnosti mohly mít vliv na tu Naturu 2000, tak jsme informovali už ostatní úřady a funguje to, aspoň co my víme, bezproblémově teďka. Ale neptal se on ještě na ty organizace, na to rozdělení těch pravomocí, jestli ne, ne, spíš se ptal na to, jestli... Jestli vás oslovují a jestli máte pocit, že se to koordinuje. Musí nás oslovit. No nefungovalo to tak. Ale funguje. Musí a funguje. No. Podle zákona musí, tady existuje hodnocení jako rizik nebo vlivu na environmental impact assessment, který je... Ta by pak nastala, když bychom nevyloučili ten vliv. To je předstupeň. To je předstupeň na... A to je teda teďka jenom v jakém režimu to běžíte? Teďka je to závazné stanovisko podle paragrafu 45i, zda může mít tady ten záměr vliv na předmět ochrany Natury 2000 nebo ne. Tady jako list těch činností, ale jakýkoliv záměr, který může... Ano, přesně tak. Jakýkoliv záměr, který se tam plánuje, tak my zvážíme, jestli může nebo nemůže právě mít vliv na ten předmět ochrany. V něčem je to lepší, protože se nenajde, že by někdo řekl, že to chybí jedno slovíčko a je to něco jiného. My sami vyhodnocujeme, jestli může nebo nemůže. To je trudno сказать, но может быть, то у нас более выгодная позиция, потому что не существует именно этой перечень деятельности. Потому что потом это игра слов. Mm-hmm. А так получается, что любая деятельность. Дело в том, что, конечно, эту защиту меняет эта Натура 2000. Там никто это не оспаряет, это всем ясно. Это было всегда, можно так сказать. Там без проблем. Но сейчас, последние годы, именно эта координация очень хорошо протекает, осуществляется, потому что ну, уже есть коммуникация, есть опыт сотрудничества, и эти то может быть třeba обычный уряд, teda... Обычный уряд с расширенной правомоцей, jo, местские уряды, případně krajské уряды. То есть все эти местные муниципалитеты уже сейчас знают, что чтобы все было хорошо, без каких-то дополнительных проблем, надо согласовывать. Это еще Маркетта спрашивала, как эти шаги. Это то, что обращаются на заповедник, это какая-то предварительная уже мера. Это, я понял, это первый шаг. Это всей процедуры согласования. Да. Это, да. Да, мне все понятно. У меня последний вопрос. У меня я его давно хотел задать. Да. То есть, зная, как это у нас происходит, зона заповеда. Вот меня интересует прям граница, четкие линии, есть четкие координаты. Четкие координаты или какие-то условные, типа где-то вот тут граница, где-то там, угу. Или есть четко прописанные координаты? Да. Пробегла дигитализация. Что се тика границ? Tak, u maloplošných chráněných území, co jsou ty rezervace, tak každý bod té hranice má ve výnosu v podstatě souřadnice zadaný. Takže to jde vždycky znova změřit, je to jednoznačně daný. Právě ten starý výnos, když se vrátíme k tomu chákao, byl popsaný slovně. Jde to po cestě, vpravo, vlevo a ty cesty třeba už neexistovaly. Uh-huh. Teďka je to všecko přesně daný. Uh-huh. My govorili, aby tam i změnění 2019, no. Že jo? No. Uh-huh. Перед этим годом 2019 это было именно так, как вы говорите. Было только описано. Граница идет вдоль дороги куда-то. Это было у ХКО, але jenom tohle. Это было у заповедника непосредственно. Но сейчас любое место имеет точные координаты. То есть мы все жители Чехии прошли через то, что наше имущество было так, все, сейчас дигитальные карты, то есть все да. Это электронной форме, то есть эта точность сейчас гарантирована. Почему я спросил об этом, потому что, допустим, по опыту на сегодняшний день, то, что есть в Республике Молдова, да, у нас границы есть, но координаты, они, скажем так, есть
даже можно сказать так, условные, да, условные. И проблема в том, что когда идет, вот я вам говорил про запланированную деятельность, экономический агент, и очень сложно выдать ему, проверить, если рядом есть, допустим, заповедник, да, проверить, где граница проходит заповедника, где охраняемая зона, чтобы туда он не попал, и чтобы его вывести оттуда. И получается, вот тут иногда... Aha, že ty problémy plynou z toho, že nejsou úplně ty přesné údaje a ten člověk přijde, může být i z kakujta chorošej cejdu, da? On ní chočit vás obmanuť, da? On přichází i v dobrým, ale není úplně jako jasný, kde je teda přesná hranice toho území, které je chráněné a toho, kde je ta nárazová nebo ochranná zóna. U nás je to zanesený v katastru a dokonce, jestli je tam třeba nějaká ochrana, tak v některých případech je to i zapsaný slovně, že na té jeho parcele je zvláštní statut, že tam je ochrana. U nás v tomto případě nemáme s tímhle s tím problém. Ochranné pásmo ne, ale rezervace třeba jo. Ale ještě důležitý, protože on teď směřoval i k tomu, že to třeba není v tom terénu jasný. My máme to vyznačené, máme cedule a máme na stromech kruhové značení, takže každý, kdo jde, to tam vidí. То есть одна вещь в том, что у нас сейчас уже существуют эти очень точные карты, что это кадастр. Да, то есть у человека даже словами там записано, что его имущество находится на территории заповедника. Не охранной этой зоны, ну заповедника. Там у него вот эта пометка, там это написано. И то, что говорит еще инженер Краса, что все как бы там таблички, там помеченные деревья. То есть никто не может сказать, ой, я тут въехал и что-то такое сделал, и я не знал. Да? A provozujeme taky mapové aplikace, kdy si lidé můžou právě jednotlivé ty vrstvy ochrany promítnout, zjistí, jestli jejich pozemek, kde přesně leží, můžou si ho tam najít. Takže to je další věc, kterou provozujeme. Provozujete vy? Jako agentura. Namízíme. Je to veřejně přístupná mapová služba, tak to řekněme. Существuje приложение, které je dostupné všem, za kterým stojí to agentstvo, da, Pavel? Da? Это приложение может скачать любой. В свободном доступе. Так. Очень хорошо, что у вас это есть. К сожалению, я просто как представитель агентства окружающей, я знаю, насколько проблематично у нас иногда возникает. Очень просто, когда рядом нет никакой охраняемой зоны, выдать разрешительный документ на ту или иную деятельность. А нет, когда это рядом есть охраняемая зона, вот тут возникает как проблема. Tomu rozumím. Ale vy to chápete, že jo? Že jako my to chápeme, my jsme s tím nějaký problémy měli taky v minulosti, ale ty už teďka neexistují a bylo jich malinko. Они вас понимают, сочувствуют вам, и у них тоже в прошлом были такие проблемы, ну не очень большие. Панове, але je to o tom, že jsme všichni prošli přes tu digitalizaci, je to přes digitalizaci, všecko se zaměřilo geodeticky, takže zaplatili se geodetický práce, všecko je zanesené v katastru nemovitostí. Ale i moje pozemky jsou takhle prostě, kde to bylo sporný, tak tam nás pozvali, sešli jsme se. To je další věc, to jsou pozemkové úpravy, takže to, že to, jde promítnout zkrátka veškerý vyhlášený chráněný území, jdou promítnout do katastru nemovitostí. Ale nějak. To je ta velká práce, která se na ty digitalizaci teda udělala, jo? Ano. Je to tak? Ale je tam třeba Naturu takhle podchycenou nemáme, že jo? Naturu ne, ale zase se můžou podívat do těch našich masových aplikací a zjistí to. Ten katastr zahrnuje vybraný informace, komplexní informace o ochraně toho daného pozemku poskytuje ten náš mapovej, tam naše mapová služba. То есть, чтобы вам еще объяснить эту ситуацию, в Чехии несколько лет проходило вот это занесение всех этих карт или перевод в эту электронную форму. Это заняло очень много времени. Это привело к очень многим конфликтам, не только на охраняемых территориях. Просто
У нас лично, может быть, были такие конфликты, потому что сосед сказал, нет, вот это мое. Мы сказали, нет, это всегда было наше. И надо было встретиться с этим чиновником вот так вот на этом поле и договориться, как это будет занесено. И от этого все. Вот так оно и есть. Но это как бы этот кадастр. Кадастр, может, он это не совсем умеет в случае, что это место как-то охраняется. Но есть, существуют вот эти приложения. Да, доступные всем, где владелец может посмотреть. Нам просите у них потом, пожалуйста, ссылки, линки, да, на вот эти приложения, чтобы мы посмотрели по их опыту, да, как это работает, как это будет. Маркета, то есть спіш аси просьба на вас, если бисте могла се справу ХКО виєднат, že by se na to Moldavani chtěli podívat, jak taková aplikace vypadá, jestli existuje nějaký link, jo? To není správný, to je agentura. No. Jasně, ale není to, tam mám dojem, že to nebude jako v angličtině a v jiných jazycích, jo, že tohle validost je jenom český, takže je lepší to ukazovat. Zkusím. Už tady no, vás nakontaktujte, uvidíme. Pavel má dlouhodobou spolupráci, tak si k tomu někdy můžete s nima sednout, ne? Teďka to myslím, že budu zdržovat. Máme 40 minut a ještě dvě přednášky. Eta a govorím potom. Проблема единственная в том, что это будет на чешском языке, в других языках это не существует. Да? Там есть опция, можно нажимать и поменять. Ага. Так же с этим порадей, умей то применить на некий иной язык. Jo. Dobře, já velice se zrychlím teďka, toto jenom je taková pěkná ukázka o to, proč chráním jeskyně, protože lidi poškozují. Fotka při objevu, fotka kolega Tuma, který vás bude provázet v roce 2010. Еще, пожалуйста, хочу, чтобы вы посмотрели, почему охраняются эти пещеры. Да? Это в то время, когда вообще эту пещеру нашли, она до этого была неизвестна, и как она выглядит спустя несколько десяток лет. То есть есть что охранять. Monitorujeme netopilý povývek, kládá vám, když tak kolega Krása, jestli s váma půjde do terénu, to přeskáču, protože je počítá on. Ano, ano. Это мы уже при этой прогулке посмотрим. Tak, o mapování a monitoringu vám povykládá taky v terénu. Ano, možná teď. My máme velikánskou databázi všeho živého, kytek, zvířat, hub, bezobratlých, Česku. Naše agentura to vytvořila. To je, u nás existuje jakýto spisek, определенná karta všech životných, všech rostlin na teritorii Čechy. A vytvořili jsme mobilní aplikaci, kterou vám pak můžu ukázat, přímo v terénu a sbíráme ty data přímo v terénu, cokoliv, a jde to zase do databáze, což nám pak pomáhá, když rozhodujeme, říkáme ano nebo ne, máme data. И тоже существует приложение, которое мы пользуемся прямо в природе, на природе. И мы эти данные пересылаем в этот мобильную аппликацию. Да, в это приложение. Ага, через мобильный. А может это делать и вежейность, тотлен сто, и люди? Это может, эти данные может собирать и общественность, и переправлять их. А отборники то контролируют потом, эти дата от вежейности? И, конечно, специалисты контролируют эти данные, которые приходят от общественности. То вам повыкладывает коллега. Jenomže máme 31 milionů údajů za území České republiky v té databázi teďka. To je sobrana 31 milion jakýchto daných na teritorii Čechy. Sýčas 50 milionů. Čtvercové mapování, přeskočím, řekne kolega Krása. Teďka jenom velice stručně. Kromě ochrany přírody chráníme také krajinný ráz, to, jak se bude v krajině stavět, co tam bude.
Как вы понимаете, вопрос идет не только об охране природы, но и о охране ландшафта. То есть администрация высказывает или разрешает и все, что будем строить на территории заповедника. Как это будет выглядеть? И как это будет выглядеть, да. Zásadním nástrojem je to, když vstupujeme do přípravy územního plánu, který rozhoduje, které pozemky budou zastavěné a čím. То есть они уже входят на этапе планирования, когда местные администрации планируют, какие участки, какие территории для того, чтобы там что-то строить, которой нет. Detaily přeskočím, bude to v prezentaci. Nemáme tady klasickou nějakou typickou výstavbu, ale stojíme o to, když to řeknu jednoduše, aby jsme měli sedlové střechy, červené barvy, rozumný objem těch staveb a rozumná barva fasády. A stanovujeme taky pozemek, který, jaksi, na které může stát rodinný dům, aby nebyla stavba příliš, na, jako ta výstavba nahloučená k sobě. То есть администрация высказывается к тем, к тому, какой облик, какой вообще вид, какой стиль, да. То есть оговаривается, какая будет крыша, какой цвет фасада будет, сколько места будет вообще эта постройка занимать, чтобы не происходило такое какое-то сгущение этих отдельных построек. Řešíme i tvar té stavby. Vidíte, obsuždajíce daže forma. My chceme zprosit, proč mu předchozí slajd? Aha, ten předchozí. Proč mu nižní formy? Nejsou typické pro naše území. Ani ne tradiční, zde není to. Určitě kulturní ráz. Že? Ano, kulturní ráz krajiny zachovat. Vesnický výraz těch sídel, které jsou tady typické. To možná zdůrazněte, že HKO nechrání jenom přírodu, ale i tu kulturní stránku, takže nějakou vazbu na historii. Имеется в виду и охрана, я когда говорю ландшафта, имеется в виду в том числе этого культурного ландшафта, да? Кто принимал участие в разработке вот этого визуального кода? A ten vizuální kód, jako kdo ho zpracovával? Měli jsme na to nezávislou firmu, která jakýmsi způsobem zhodnotila to naše území a nastavila tady ty podmínky tak, aby zůstal zachovaný zejména ten vesnický ráz té krajiny, ta výstavba zahrady ven do krajiny, aby zůstal zachovaný vesnický ráz tady těch sídel. Были специалисты, то есть какая-то определенная контора, независимая, где архитекторы, строители. И вот этот заказ или эта цель, она состоит в том, чтобы содержать особенно эту сельскую местность. То есть как выглядели традиционные эти сельские хозяйства. То есть они здесь выглядят, вы, может быть, заметили, что огород сзади, да. Дом приближен к дороге. Что это близко ты, коммуникация, а заграда позору. Условия вот эти определенные, которые их определили, что должно быть так и никак по-другому, эти условия на нормативном уровне, то есть на каком уровне документации они записаны? На уровне резервации, на уровне правительства, на уровне закона? Где они проходят? Да, на уровне области, там, региона, я не знаю, где они, то есть они... po kterém oni rukovodstvují. Jakou to má jako právní sílu? Ta právní norma je na jaký úrovni? Na úrovni místní? Nebo? V zákoně je stanovený, že chráněná krajinná oblast má chránit i krajinný ráz, což je velice ale subjektivní termín. To je v zákoně skazeno, že zapovědník může, должен ochránit i этот культурный ландшафт. Da? Protože to je subjektivní, tak jsme si nezávislou organizací nechali zpracovat tady tyhle ty podmínky. No, protože to je to může mít, no k tomu možná mít jakýto subjektivní podchod. Поэтому byl договор с этой фирмой, которая сделала этот анализ
дала вот эти заключения, и по ним уже заповедник принимает решение. То есть речь идет о том, что заказ был на уровне заповедника, на уровне области, на уровне государства, то есть это заказ заповедника. No, je to asi vždycky jako... Je to individuální pro každou oblast. My jsme si ji objednali... Ale je to v každý chalka... Každá ob... Každý chalka se vykazně liší tou hmotnou podstatou. No, je to vždy na úrovni toho zapovědníka. I ty úslově, oni očiň silně odličají se v oddělných zapovědníkách. No, každý z těch zapovědníků to imeje. То есть государство на каком-то документе в законе, эту компетенцию, и они уже определяют это на местном уровне, опять же, на основании определенного анализа. Але это там становлено dost якобы вагне. Ано. Ну, закон говорит не совсем точно, поэтому, чтобы уточнить, они обратились на этих независимых специалистов. Protože každý ty území se velice liší. Kultura naší krajiny je úplně odlišná třeba od kultury, které je v Beskydech nebo v Broumovsku. Nejde to taky jednoduše pauš, jako... Jsou ty dřevěnice, že no. To tady není, že? A tohle to všechno do toho zákona nejde, jako v... Ale nacpat. A ještě podle mě se ptali, směřil i k tomu, jak je to silný to rozhodnutí, kde se ano. To... A je to tak, že my jsme si vytvořili, řekněme, návod, knížku, co povolíme, co nepovolíme. A kolegyně stavařka rozhoduje o tom, jestli dá razítko nebo nedá razítko. To je ten moment. Kdo chce stavit, tak musí mít stavební povolení. A k tomu stavebnímu povolení je nutné jako naše závazné stanovisko a v tom i to zohledním. To není je to, to pravda na území HKO. No, je to, u nás je to ještě rozlišený, já jako nerad bych zabíhal do detailu, už jsme zpoždění, protože ve čtvrté zóně ty podmínky strčíme jenom už do územního plánu a dál, aby je vymáhal někdo, tak je to na stavebním úřadě. Když to řeknu. Zjednodušeně. Tam závisí ještě od zóny, to je první, druhá, třetí zóna. Vždy должно být řešení k любой постройке заповедника. Да. И здесь, как мы вам показали в этой организационной структуре, есть человек, который строитель, ну он и это его специальность. То есть существует какая-то общая книжка, но он, специалист, уже непосредственно решает, дает печать или не дает бумажку. Да? Ve sporných případech máme dokonce architektonickou komisi s odborníkama, kde teda můžeme ty zvláštní případy poslat, konzultovat, aby to nebyl subjektivní názor jenom jednoho odborníka tady u nás. To je, существует особые случаи, когда привлекаются еще независимые специалисты, архитекторы, чтобы именно исключить вот этот субъективный подход одного человека, одного нашего работника к этому делу. А сколько лет назад, получается, именно в этом заповеднике был разработан архитектурный дизайн? No, tenhle ten úzus, tenhle ten kód toho, ty kulturní krajiny, jak dlouho... Jako... Od toho, do doby, kdy vznikl zákon. Do roku 92. Ale trošku se to jako pojetí vyvíjelo tak, jak jsme to aplikovali, ale je to tam od začátku, ten krajinný ráz. Ona se ptá možná spíš na to, kdy třeba, jak dlouho máme ten manuál na tady tohle. Manuál máme asi 15 let. Aha. To je zákon, je to govorit 1992 года. Ну, вот это непосредственно их методика возникла лет 15 тому назад. Zmíním poslední věc a velice stručně. Řešíme problémy s odpadníma vodama, protože do jeskyní se dostávají často nečištěné odpadní vody a je potřeba, aby obce odpadní vody čistily, což je tak neuvěřitelně drahý, že si to spousta obcí zatím nemůže dovolit. Dál to nebudu rozebírat, možná řeknou kolegové v terénu. Но проблема, которая пока еще полностью не решена, так это отходные воды из населенных пунктов. Так. Очистные сооружения очень дорогие, и не каждое это село, не каждая деревня может себе позволить. Это такая большая проблема, которую мы еще не до конца решили. Можно 20 минут. Tak, já jsem to přeskákal všecko, ten zbytek, teďka rychle kolega. Děkuju. Děkuju.